Моя карьера копирайтера началась 4,5 года назад. Я успела перепробовать столько сайтов, с некоторыми расставалась сразу же, на других задерживалась. И заказчиков навидалась, и модераторов разноплановых. Друзья, всем огромный привет! Добро пожаловать ко мне на канал. Давно уже не снимала видео на свою любимую тему, конечно же, на тему копирайтинга. Почему любимая? Потому что я копирайтер. И, кстати, у меня для вас есть бесплатный онлайн-курс. Ссылка в описании под этим видео. Кто в первый раз смотрит, копирайтер – это специалист, который создает рекламные, продающие тексты, заполняет лендинги и пишет информационные статьи. В этом видео расскажу, как стать копирайтером с нуля, что для этого нужно, дам несколько советов на будущее и поделюсь полезными ссылками на сервисы и курсы. Чтобы получать стабильный заработок на копирайтинге, в интернете специальное платное образование не требуется, как не нужен и особый писательский талант. А вот что понадобится, так это умение излагать мысли и писать без ошибок. И первый шаг – это регистрация на специальной бирже. Заработок на копирайтинге невозможен без работодателя. Это может быть владелец сайта, редактор, SEO-специалист, ну и так далее. То есть человек, которому понадобились статьи. Где искать такого работодателя? Конечно же, на текстовых биржах, особенно если вы новичок. А вот, кстати, когда вы станете уже более опытным автором, у вас будут постоянные заказчики, и вам не придется искать задания на биржах. На таких биржах заказчики публикуют задания, потенциальные исполнители оставляют отклики. В отклике обычно указывается информация, полезная для заказчика. Например, сроки выполнения задания, стоимость работы, ссылка на портфолио, ну и так далее. Заказчик, основываясь на этой информации, выбирает исполнителя для выполнения своего задания. Существует множество текстовых бирж. О них подробно расскажу и покажу, но чуть позже. Поэтому смотрите это видео обязательно до конца, чтобы все было понятно. Регистрация на них процесс несложный. Разобраться новичку не составит проблем. Почти все биржи имеют систему рейтингов, которые выстраиваются на основе отзывов. Поэтому новичку пробиться довольно сложно среди толп опытных авторов. Для начала придется работать по низким ценам, чтобы заработать рейтинг. И еще кроме текстовых бирж искать заказы на написание статей можете на сайтах фриланс-услуг. Какие есть сервисы, я вам тоже уже показывала. Если интересно, ссылка также в описании. Такие сервисы направлены на оказание разноплановых услуг, дизайн, программирование, администрирование, SEO-продвижение сайтов, написание статей и так далее. Деньги за выполненную работу переводятся либо на прямой счет авторам, то есть на банковскую карту или это электронные кошельки, либо на счет в системе биржи. Все зависит от особенностей договоренности с заказчиком. Первый вариант выгоднее, поскольку не придется платить комиссию сервиса. Второй безопаснее, поскольку есть уверенность, что заказчик вас не кинет. То есть вам уже решать, какой способ вам больше подойдет. Второй шаг – это выбор темы. Чтобы стать успешным копирайтером, получающим солидный доход, важно работать в своих темах. То есть в тех, в которых вы разбираетесь или которые вам интересны. Например, если вы ничего не понимаете в медицине, то вряд ли стоит браться за подобные статьи. Конечно, вы можете просто выполнить рерайт той или иной медицинской статьи, но вряд ли у вас получится экспертная статья. Поэтому рекомендую выбирать только те направления, в которых вы действительно хорошо разбираетесь. Наиболее популярными и распространенными темами являются туризм, красота, правильное питание, психология и некоторые другие. Третий шаг – поиск заказа и оставление заявки. Теперь осталось посмотреть доступные к выполнению задания, оставить заявки и ждать ответа заказчика. Не все задания будут доступны вам как новичку. К тому же количество заявок может ограничиваться определенным числом в определенный промежуток времени. Все зависит от особенностей биржи, поэтому будьте готовы к тому, что придется браться за невысокооплачиваемые заказы. Это в первое время, чтобы не было проблем написания статей уже в самом начале, не вызвало у вас отторжения, выбирайте тематики, которые вам действительно интересны, написание статей, по которым подарит вам позитивные эмоции. Тогда и текст получится хорошим, и заказчик оставит положительный отзыв. Да вы и сами будете мотивированы к следующим трудовым подвигам. Четвертый шаг – выполнение задания. Как заработать копирайтером в интернете? Качественно и правильно выполнять задания.
минимум. То есть тщательно изучить техническое задание, написать статью в соответствии с заданием, обязательно проверить статью на ошибки и уникальность. Кроме уникальности нужно учитывать и другие показатели. Это заспамленность и вводность, то есть присутствие повторений слов и наличие ненужных частей речи, без которых можно обойтись. Придавать тексту структуру, разбивать на абзацы, писать подзаголовки, создавать списки. Об этом подробно также рассказывала, ссылку также оставлю в описании, чтобы вы не искали. Чтобы исключить не только ошибки, но и повторения одних и тех же слов, рекомендую вычитывать статьи вслух, а вот структура делает статью более читабельной. Пятый шаг – получение заработка и вывод его на карту. После того, как заказчик примет ваш текст, вы получите оплату. Хотя иногда бывает такое, что статью нужно будет доработать, то есть заказчик иногда отправляет на доработку. Если оплата ведется через сервис биржи, деньги зачисляются автоматически. Если вы оговорили другие условия сотрудничества, деньги заказчик будет перечислять на указанный вами счет. В первое время рекомендую работать через сервис биржи. Это обезопасит вас от мошенников, таких, к сожалению, достаточно. Опытные копирайтеры могут распознать такого, а вот новички нет. Когда на вашем счету накопится определенная сумма, ее можно выводить на свой персональный счет. На большинстве бирж доступен вывод на разные системы: банковскую карту, WebMoney, Kiwi, Яндекс.Деньги. Придется заплатить определенный процент за пользование услугами сервиса, но без этого заработок на копирайтинге в интернете будет невозможен. Процент не такой уж и большой, поэтому с ним можно и нужно смириться. А вот когда уже у вас появятся постоянные заказчики, оплату принимайте напрямую на свой личный счет. Тогда и процентом делиться ни с кем не придется. А сейчас покажу, какие биржи копирайтинга лучшие, на мой взгляд. На первом месте лично для меня это Content Monster, потому что я работаю в основном именно на этом сайте. Средний заработок постоянного автора на бирже около 18 тысяч рублей в месяц. Максимальный заработок постоянного автора порядка 50-55 тысяч рублей в месяц. Максимальный заработок копирайтера-новичка, то есть недавно зарегистрировавшегося копирайтера, около 30 тысяч рублей в месяц, ну иногда и меньше. Средние расценки на тексты. Средняя цена за 1000 знаков копирайтинга 60 рублей, рерайтинга 40 рублей. Минимальная ставка, которую может выставить заказчик, 30 рублей за 1000 знаков копирайтинга и 20 за 1000 знаков рерайтинга. И вторая биржа WorkHead. На 2021 год биржа серьезно набрала оборота, но появился серьезный недостаток. Теперь заказы раздают исполнителям выборочно. Да, заказы будут у всех, но выбирать в ленте больше не получится, вам будут предлагать заказы автоматически, если они подходят по тематике и опыту. Также здесь могут подрабатывать те, кто составляет контент-планы для сайтов. Этот тип заказов хорошо оплачивается. Можно выполнять переводы английского и немецкого языка на русский. Также появились задачи для тех, кто работает с языком программирования. Преимущество данной биржи в том, что нет тендеров и выбора исполнителя. Сервис предложит вам подходящие заказы автоматически, а вы уже решите, стоит браться за задачу или нет. Работать здесь очень просто, то есть раскидывать кучу заявок, а потом ждать одобрения не нужно. Конечно, для того, чтобы получить доступ к заказам, придется сдать легкий тест на грамотность. Он реально легкий, а потом эссе. Задачка выполнима, но чуть сложнее. Да, сразу по поводу эссе. Это главная ошибка новичков на этой бирже. То есть не надо писать текст на 5000 знаков. Ваша задача написать грамотный текст. Чем больше объем, тем выше вероятность ошибок. Поэтому старайтесь сделать кратко и хорошо. Можете проверить сервисами проверки правописания, чтобы вероятность положительного результата была заметно выше. Тендерная и конкурсная система отсутствует. Выбирайте понравившийся заказ и сразу берете в работу. Не нужно ждать одобрения или бояться, только прямые заказы здесь. И это для меня самый большой плюс. В целом можно попробовать поработать, количество заказчиков здесь постоянно увеличивается, и если вовремя все сделаете, то проблем с рейтингом у вас точно не будет. База исполнителей тоже растет, лучше поторопиться.
Кстати, отдельно отмечу их новый проект WorkHard Pro, в котором суть заключается в копирайтинге на иностранных языках. На проект порог входа очень высок, и это не просто перевод на русский язык, а написание полноценных текстов на иностранном языке. И при сдаче тестирования ваш текст будет проверять носитель данного языка, так что обмануть не получится. Зато плата будет составлять до $3 за 100 слов, что очень даже неплохо. И это не 50 рублей за 1000 знаков. Третья биржа Core. Хотя Core полноценная биржа фриланса, копирайтер здесь очень даже может неплохо заработать. По крайней мере, заказчиков там много. В целом очень неплохая биржа, заказчиков немало, а самое главное, если будете работать по узкой тематике, например, медицина, автомобили, то без работы точно не останетесь. Конечно, конкуренция здесь очень высокая, но извлекать выгоду от работы очень даже можно. В первое время вы сможете создать только одно предложение, но после выполнения первых заказов сможете сделать неограниченное количество кворков. Чем их больше, тем выше вероятность получить новые задачи. Самое приятное заключается в том, что это не вам придется искать заказы, копаясь по бирже и обдумывая техническое задание заказчика, а вы сами делаете предложение, а заказчик в свою очередь думает, соглашаться на него или нет. Плюсы биржи. Не вы ищете заказы, а заказчики ищут вас, и меньше времени уходит, естественно, на перебор кучи заказов. Адекватная стоимость за работу, в среднем выше, чем на других биржах копирайтинга. Минимальная сумма вывода 15 рублей, по крайней мере на Kiwi кошелек. Заказчиков довольно много, особенно тех, кто ищет по узким тематикам. Поэтому есть смысл под каждую тему создавать отдельный кворк, чтобы заказы не пролетали мимо. Также удобный интерфейс, но это на мой взгляд, некоторым он кажется запутанным, не знаю почему. Есть и недостатки. Арбитраж чаще всего на стороне заказчика. Как ни печально, это болезнь практически всех бирж. Высокая конкуренция, пробиться кворками с широким охватом не получится, там плотно сидят исполнители, которые начали работу несколько лет назад. Очень трудно получить первую задачу, а создавать много предложений, пока не выполнишь первое задание, к сожалению, нельзя. В принципе, работать на кворк можно, главное не сдаться именно на первом кворке. Поработайте через биржу, получите рейтинг, начните создавать больше предложений, и кворк станет способом пассивного получения заказов. А какие еще есть хорошие и проверенные биржи, я вам уже тоже рассказывала. Проходите мои бесплатные курсы, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. До встречи!